так это у тебя какой все-таки? Сладкий холодильник? Ну, это сладкий холодильник вкусно. Ой, то есть башенка. Ага. Что у тебя там в нем? Здесь он сладкий. Здесь камни обогревают, но я не знаю обогревают. Охлаждают, наверное, да? Украшают. А, украшают. Вот это у нас сгущенка, Угу. конфетки, ластишка, А растишка для чего нужна, сынок? чтобы ее пить, а вот эту есть. И мою любимую такая вот моя любимая шоколадка. Еще вот такая. Еще, а вот такую не пробовала. И вот конфетка шоколадная. Короче, это сладкий холодильник. Да.